Николаевич у нас занимается рейнджоверами 4.4 дизель. И сейчас мы покажем и расскажем, откуда готовилось наступление, да, Николаевич? Да. Так. Ну, в предыдущем видео я сказал, ну, это надежный мотор, один из лучших. Ну, подтверждение своих слов могу сказать, что на один капремонт такого мотора нам приходится где-то 4-5 трехлитровых. Ну, так пропорции есть брать. А. Ну, здесь вообще беда. В этом моторе то есть вот человек купил, и такой здесь отверт получился. из с этой стороны, да? Да, ну, тут все, блок, мусор, металлолом. Ну, зато покрашенный. Да, зло покрасили. Мы сразу Кстати, купим. я к всему, чуешь, Николаевич тебе ничего не напоминает? То, как в старых Уралах, помнишь, газоны, зелы? Ну, здесь, не, краска хорошая, мне понравился. он покрашенный, все говорят, вот алюминиевый блок. Нет, угу. не алюминиевый, какая-то серебрянка. Ну, термостойкая краска, она не облезла. Ну, тем не менее, не помогло. А Колено я... мусор, побила, шатуны там почти все мусор. Единственное могу сказать, головки клапана только доставала, то есть еще так по головкам не, не достала беда. Клапана там половина гнутых, потому что поршня летали, там поршня уже отдельно были, пальцы попадали в поддон. Вернее, даже наружу в, этот, на в защиту, на подрамнике там пальцы подоставали. Ну, часть запчастей он уже потерял в дороге, где-то на асфальте, потому что не все кусочки мы собрали. Хорошо, хоть защита была, да? А может защиты не было? Ну, оно вылетало. Есть, ну, да. Может, как говорится, кто там как ехал, но имеем такую проблему с этим мотором. Так что здесь, конечно, надо блок, замена, колено, шатуны, поршня, то есть цена вопроса, конечно, наверное. Будем собирать. Будем показывать и рассказывать, да, что с этим делать. Да, что с ним. Как... Ну, понятно, что блок где-то будет искаться. Бушный. Блок у нас есть. Да. да. Ну, можешь озвучить, сколько стоит блок с коленом. Как он называется? Шорт-блок. 10 тысяч долларов. Сколько? 10. А, ну, 10 тысяч. Десять тисяч чотириста 450-470. Ну так, да, плюс доставка, плюс то Так, да, Це пуш поршні 8 поршней, восім шатунов, масляний насос. Все і на цьому закончить. Вкладаш. Ну, вкладеш не вкладище, так. Ну так називаний родблок. Ну Так что разные пути ремонта, кто-то может скажет, а он пошел, купил готовый, новый, но ну, мы же с таким стыкались, продают запчасть, которая даже коленвал не крутится, потому что его где-то хорошо помыли, прожавели, вода осталась